Дорогие подписчики, это мое новое видео на YouTube канале. Это вторая часть человека бензопилы в Роблоксе. Короче, в первой части я посмотрел только насилие, катану, проклятие и кровь, и бензопилу. Ну, у меня осталась только лиса и какая-то акула. Ну, короче, погнали смотреть. Ну, короче, я еще буду сегодня за всех играть, только... Ну, я буду играть в первую очередь за лису и акулу. Ну, первую я возьму акулу. Очередь. Так, что у меня такое на башке? Так, у меня есть несколько выборов атаки. Хватай, это надо человека найти, наверное. Или мне вообще надо, мне кажется. Что со мною? Ладно. Что это было? Я даже все кнопки не успел. Ладно, давайте еще раз посмотрю. Хопа. Давай попробую я вот так. Опа. Пошли. Что это было такое? Что это было? Я не понял. Я типа как акула. Типа под воду, ну где тут вода? Что это? Или я тупой, или я что-то. Или чего-то я не понимаю. Короче, я не понимаю, что происходит. Почему логика? Я акулу уже хватаю. Акула на акулу. Как он такой? Такое, как он такой? Акула на акулу. Получи, да, нафиг. Кто же победит? Пишите в комментариях. Да. Блин, меня убили. Ладно. Беру теперь лисичку. Ну, давай сразу я бензопилу. Так. Что было? Что это было? Не понял. Перезаряжаюсь хвостом. Сюда подойди ты. На нафиг. На нафиг. Он вышел. Вот, так, вообще-то я его хотела добить. На нафиг. Прям кончиком задел. Не надо, куда? Не, ну сюда подойди, вот сюда поговорить надо с тобой. Вот, поговорить с тобой. Хвостик. На. Он сам уже пухнулся. Ладно, ничего не имею против. Так, понятненько. Ладно, давайте я за других персонажей поиграю, потому что в лесу невероятно скучно играть. Ее атака хвост и все. Так, мне что-то забагалось. Ладно, технический перерыв. Так, я вернулся. Все, давайте теперь поиграем за катану. Эпично сейчас. Хоп-хоп. На нафиг. Почему-то у меня катана не показывается, когда вот так, как у человека бензопилы.
Каша F самый хороший удар. Ну, давайте вот этого прибьем мы. Ну, подойди сюда же. Что ты ко мне тогда подходил? А. На. Давайте вот так вот. Он у меня убил. Ля ты енотина. Давайте поиграем за кровь. Я буду пускать свое жало. На нафиг. А если я тупо так буду часто делать? Я могу сдохнуть от этого? Или нет? Я, кстати, не могу контролировать, куда я посылаю свой клинок. Вот я хотел в него, но попал все равно в него. У меня очень быстрая регенерация. Ай, не надо, дядя. Да, без твоих глупостей, братан. Клинок да. Не надо, дядя. Клинок. На нафиг. Буду клинком атаковать. Ай, да блин. Ладно, давайте будем играть теперь жар бензопилу. На нафиг. Кого ты? Чё? Вот привет! Здорово. Здорово, как тебя? Я такого прочком давай тебя шандрахну. Не понял. Ты офигел? Битва. На нафиг. Так, меня убили. Убили меня сегодня. Ладно, давайте поиграем за насилие. Он, как вы уже знаете, может делать вертушку, сальто. Это надо, чтобы был игрок поблизости. И скоростной удар. И обычный удар. На, вертушкой, в телепушку. На, нафиг. Я сейчас грохну тупо. Ай-ё. На, нафиг. Ай-ой-ой-ой-ой. Хороший удар был, но ничего страшного. Ай, как красиво меня прибили. Ладно, ну я, в принципе, уже мое видео подходит к концу. Ну, давайте я сейчас какого-нибудь бомжика убью. Вот, допустим, превращаюсь. И давайте вот этого пупсика убьем. Убила человека, ладно, так. Теперь, ну, короче, мое видео подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и всем покедова.